зеленый цвет. Зеленый – результат соединения желтого и синего, двух противоположных начал. Поэтому в нем наш глаз находит действительное удовлетворение. Это цвет гармонии, цвет жизни. Зеленый цвет – преобладающий на планете. В природе зеленый возникает благодаря хлорофиллу, зеленому пигменту. Зеленый цвет имеет множество оттенков, которые способен различить человеческий глаз. Это нежные салатовые и желто-зеленые оттенки осенней зелени. Это сочные и яркие цвета травы и летней листвы, спокойные и темные тона хвои и мха. Тысячелетиями человек рос, жил и отдыхал рядом с зеленью, и растительная жизнь связана для него с рождением, с весенним обновлением природы, с воскресением. Понятно, что зеленый цвет благоприятно действует на человека и ассоциируется с юностью, с жизненной возможностью, с рождением и надеждой. В Древнем Египте зеленый являлся цветом Осириса, бога Возрождения. А в Китае зеленый цвет связан с нефритом и мужским началом ян. В буддийских верованиях ярко-зеленый олицетворял цвет отца и сыновей и являлся символом жизни. Особенный характер этого цвета подчеркивается исламом, где зеленый – святой цвет. Некогда использование зеленого цвета в коврах было категорически запрещено, ведь нельзя топтать ногами священный цвет Магомета. Поэтому зеленый присвоен одеяниям высшего духовенства ислама, а для большинства правоверных является праздничным цветом. Зеленый цвет происходит от слияния синего и желтого. При этом качества того и другого взаимодополняются. Отсюда появляется покой и неподвижность. Поэтому зеленый ассоциируется с прочностью, надежностью и долговечностью. И чем более темен оттенок, тем больше проявляется это качество. Зеленый цвет тяготеет к традиционности, культу, заложенных еще предками правил к устоявшимся традициям. Зеленый консервативен, в нем нет энергии, развивающейся вовне. Он спокоен, самодостаточен, самоуверен и стабилен. Зеленый цвет предельно материален и действует успокаивающе, но может производить и угнетающее впечатление. Отсюда и негативные характеристики этого цвета – болото, тоска зеленая. Зеленый цвет целебный, он нейтрализует действия остальных цветов, помогает рассеивать негативные эмоции. Он приносит спокойствие и умиротворенность, помогает сконцентрироваться и принять решение, облегчает состояние при шоке и обладает снотворным действием. Зеленые тона при фокусировке хрусталиком глаза располагаются практически в плоскости сетчатки, что вызывает комфортное состояние покоя и отдыха, укрепляет нервную систему. Зеленый нормализует давление, увеличивает остроту зрения, приводит к нормализации дыхания и пульса. Он создает не сильный, но прочный подъем умственной работоспособности, благоприятствует концентрации внимания. В интерьер зеленый приносит ощущение естественной природной жизни. Он идеален в укромных уголках дома, в ваннах и спальнях, а в кухне и столовой. Зеленый приносит ощущение чистоты и свежести. Итак, зеленый цвет – жизнеутверждающий, спокойный и стабильный, уравновешенный и оптимистичный, свежий и исцеляющий. Он создает ощущение равновесия, покоя, уверенности, гармонизирует и восстанавливает силы.